Привет, друзья! Ставьте лайки, а также обязательно пишите свой комментарий под видео. Поехали! Деятель театра и кино Константин Богомолов недавно отметил свое 44-летие. Поздравить режиссера поспешила его избранница Ксения Собчак. Но ограничиться лишь теплыми словами она не смогла. Журналистка опубликовала в своем микроблоге в Инстаграм романтическое видео с именинником и оставила в подписи строчки из песни Наташи Королевой «Маленькая страна». Есть за горами, за лесами маленькая страна. Там звери с добрыми глазами, там жизнь любви полна. Там чудо-озеро искрится, там зла и горя нет, там во дворце живет жар-птица и людям дарит свет. Подписала ролик Ксения Собчак. И добавила хэштеги «Моя жар-птица», «Поймала за хвост», «С днем рождения», «Стихи о любви». На видео они обнимаются на Восточной площади. Ксения постоянно улыбается и неожиданно целует Богомолова. Тот поворачивается к ней, и ролик заканчивается. Режиссер послание Собчак оценил и ответил ей высокопарным признанием в любви. «Любовь моя, освобожденная женщина Востока. Ты делаешь меня самым счастливым», — отреагировал он. Некоторые фанаты решили, что Собчак вспомнила песню Королевой, потому что несколько месяцев назад власти Украины якобы признали ее экстремистской. Но большинство сошлось на том, что Собчак на самом деле является большой поклонницей старой доброй отечественной эстрады. Другие отметили, видно, что Ксения без ума от своего любимого, но сам режиссер демонстрирует напускную холодность. Сам Константин Богомолов накануне дня рождения анонсировал выход своей дебютной книги. Твердая обложка в сентябре в книжных, в Супере и запечатанная, ибо и правда 18+. Кратко представил Константин свой труд под нескромным названием «Так говорил Богомолов». Как оказалось, в богемной тусовке уже давно ждут выхода потенциального литературного шедевра. К примеру, Светлана Бондарчук высказалась, что очень ждет возможности прочесть книгу. Напоминаем, в конце 2018 года в СМИ зашептались об отношениях Ксении Собчак и Константина Богомолова. В марте следующего года Максим Виторган снял обручальное кольцо. Супруги объявили о расставании весной, а развелись в начале июня. Сын Платон остался жить со своей знаменитой матерью. Богомолов развелся со своей женой Дарьей Мороз летом прошлого года. 8 лет брака и общая дочь не смогли стать причиной сохранить союз. Впрочем, Константин и Дарья практически сразу продолжили рабочие отношения и расстались на дружеской ноте. Кстати, Виторган не остался горевать в одиночестве. Он уже 3 месяца встречается с Нино Нинидзе, 28-летней актрисой. Знаменитость немного набрал вес, но выглядит абсолютно счастливым. На этом я с вами прощаюсь. Подписывайтесь на наш канал, жмите на колокольчик, а также не забудьте перейти на наш сайт «Новости в мире», странички в Инстаграм и Фейсбук. Ссылки в описании.